Інтернет заполонили історії про шахрагів, які орудують в Марганці, і грабують квартири і уриваються до будинку. Чи насправді є такі факти в місті? З цим та іншими питаннями наша знімальна група звернулася до начальника Марганецького відділу Нікопольської місцевої прокуратури Чепіля Богдана Івановича. Я хочу сказати, те, що є в інтернеті, не завжди відповідає дійсності, тому що відображається інформація або іскажена, або недостовірна. На тот период, что сейчас у нас есть, то каких обращений граждан о том, что кто-то бы марганцы снимал квартиры, потом выносили полностью имущество, у нас таких зарегистрированных ЕРДРов нет. Мы не проводим по таким преступлениям досудебное расследование. То есть есть у нас мошенничество, но другого рода. Этих преступлений пока, ну, граждане к нам пока не обращались. Для прокуратуры места Закінчення 2015 року було досить непростим. Відбулося реформування органів прокуратури на базі Нікопольської міжрайонної прокуратури створена Нікопольська місцева прокуратура, в яку увійшли город Марганіць, город Арженікідзе, Тамаковський район і Апостоловський райони. На цих, на цих прокуратурах, які були створені, відділи. Отделы подчиняются полностью Никопольской местной прокуратуре. И раньше, как мы работали напрямую с прокуратурой области, то сейчас мы работаем через Никопольскую местную прокуратуру. Но в то же время э, функции, которые были, которые предусмотрены законом про прокуратуру, не изменились. Мы дальше принимаем граждан, рассматриваем жалобы, осуществляем надзор за досудебным следствием, э, осуществляем процессуальное руководство по уголовным делам. Какие дни можно к вам прийти? Я принимаю понедельник согласно графика с 10 до 12 и с 15 до 17. Каждый день принимают, кроме меня, еще сотрудники прокуратуры. Сейчас штат сотрудников отдела сокращен. У нас работает начальник отдела и 5 прокуроров отдела прокуратуры. Какие функции основные? Согласно закону Украины про прокуратуру, функции 4 у прокуратуры это поддержание государственного обвинения в суде, надзор за досудебным следствием и органами, которые проводят оперативно-розыскную деятельность, это представительство граждан в суде, и это надзор за соблюдением законов при выполнении судебных решений. Уже в конце того года и в начале этого года были проведены совещания в Никопольской местной прокуратуре. В январе месяце было проведено совещание по подведению итогов. В 10 марта в Никопольской местной прокуратуре было проведено координационное совещание по преступности. Координационное совещание проводилось по региону, то есть запланированы уже мероприятия по каждому конкретному городу, которые прописаны в постановлении, которое выносилось на координационном совещании. Подписано оно всеми руководителями правоохранных органов региона и направлено нам на исполнение. Хочется отметить, что проведенным анализом, который мы проводили по прошлому году и уже по анализу предварительному, который есть на сегодняшний день, потому что основные Цифры у нас будут по итогу трех месяцев, это где-то в середине апреля месяца мы будем знать более полную картину. Но уже в городе Марганце идет снижение преступности по, по, по кражам, по мошенничествам и по ряду остальных преступлений. Но в то же время есть негативная тенденция, что есть рост преступлений, касается грабежей. Это открытого завладения имущества на улице. Таких преступлений уже у нас совершено в сравнении с прошлым годом на 5 преступлений, больше у нас их 11. И совершено у нас э, очень много, как по моему мнению, уже шесть разбойных нападений. Это более тяжкое преступление с применением э, оружия, э, которое нам известно, что оно, э, угроза применения такого оружия со слов потерпевших. Такие у нас нападения были на э, магазины в центре города. Э, сейчас по этим преступлениям ведется досудебное расследование. Я думаю, что в ближайшее время они будут раскрыты. Проводятся там также оперативно-розыскные мероприятия. Если есть у граждан какая-то информация по этому поводу, то, естественно, можно обращаться в город дело милиции, если что-то известно по этим фактам.